Жил в лесу колючий ежик, на клубочек был похожий. Хоть имел колючек много, он защиты ждал от Бога. Ежик добрым был и щедрым, помогал зайчатам бедным, не жалея своих ножек, приносил им яблок ежик. Нет корзины, вместо ручек надевал их на колючки и бежал лесной тропою, видя небо голубое. Мимо хитрая лисица шла к реке воды напиться. Видит рыжая, и что же, по дорожке бежит ежик. Еж на ножках невысоких, много яблок краснобоких по тропе несет куда-то, с них лиса не сводит взгляда. Ты куда спешишь так, ежик? Сколько пробежал дорожек? Тяжело тебе, наверное, жалко мне тебя безмерно. Нет, сестрица дорогая, не трудна тропа лесная. Здесь осталось шагов 200, я почти уже на месте. Для кого несешь так много? Ты ведь знаешь, я убога. Домик здесь мой под горою, поделись, браток, со мною. Хорошо, сестра лисица, я готов и поделиться. Яблок взял с собой я лишних, угощаю ими ближних. Ёжик по своей привычке сбросил яблоко лисичке, но лиса сказала: мало. Все иметь она желала. Добрым ёжик был и щедрым, помогал больным и бедным, для зайчат он нес гостинцы. Все отдать не мог лисице. Ждать лиса не стала долго, позабывши об иголках, прыгнув ежику на спину, чтоб забрать хоть половину. Ежик низенько нагнулся и в клубочек завернулся. На грабительство похоже, защити меня, о Боже! Для защиты самой лучшей Бог дал ежику колючки. Вдруг лисица закричала, бросив яблоки, сбежала. Путь продолжив по дорожке, славил Бога добрый ежик. Ждали ежика ребята в бедном домике зайчата. Ну а жадная лисица будет так всю жизнь учиться. Всем на свете знать полезно, надо добрым быть и честным.